Настоящее произведение искусства, говорят сотрудники национального парка Таганай о новой кормушке, подаренной жителями Златоуста. У нас никогда такой не было. Видно, что человек делал ее с любовью, с большим умением. Ну, я не знаю, это вот настоящий птичий ресторан. Мы благодарны всем, кто участвует в наших акциях. И надеемся, что птицы не останутся без столовых. Национальный парк объявил о добровольческой акции по сбору птичьих столовых после пожара, который случился в музее Центральной усадьбы в июне. Там хранились и кормушки, снятые с туристических троп на реставрацию. Нам сейчас крайне нужны кормушки для наших птиц. Их нужно 16 штук. Мы их 12 ноября, в день Зиновия Синичника, у нас стартует очередная акция «Подкормите птиц». Мы эти кормушки развесим на тропах, отправим в приюты, чтобы всю зиму таганайские птицы могли к ним прилетать. Автором этого шедевра является Василий Багуев. Мужчина занимается резьбой по дереву уже много лет. Дома у мастера практически вся мебель с орнаментом в стиле ренессанс-барокко. А кормушку он делал вместе с внуками около 3 лет назад. Внуки, когда к нам приезжали, в нашу квартиру, мы гуляли по лесу, смотрели на белочек, на птичек. Бабушка у нас кормушки вешала из пластиковой посуды. Старший внук предложил, что сделать что-нибудь такое красивое. Сидели, выбирали, значит, хотели образцы найти, потом решили сами сделать. А так как папа у нас строитель дипломированный, дедушка тоже, решили сделать элемент архитектурный, то есть ротонду. Попросту говоря, беседка круглая, чтобы белочкам, птичкам было где отдыхать. Николаша выбрал и, начали делать. Сразу птичью столовую вешать не стали. Так она и пролежала в мастерской, пока не передали в национальный парк. Сразу повешать мы ее побоялись, потому как с нашими варварами это тоже будет разбито, испохаблено. А делать какое-то подъемное устройство, чтобы можно было загрузить, поднять, не до того было. Так она стала здесь, у нас валялась. Внуки уехали в 3 года. Пока Алла Викторовна не увидела объявление в газете, что требуется. А что у нас в гараже лежит? Зачем? На изготовление тогда ушло около 1,5 недели. Работа довольно кропотливая, но интересная, говорит мастер. Сначала рисуется эскиз, потом переносится на картон в натуральную величину, а уже после можно и дерево обрабатывать. Какой-то элемент делаешь, раз, заодно еще что-то проточил. То есть это не делалось целенаправленно, что уперся, а так при случае, когда внуки здесь были, что-то подкрасить, что-то, попробовать самому проточить. Скоро зима, и пернатые нуждаются в подкормке. Только теперь сотрудники нацпарка опасаются за сохранность ручной работы. Хотелось бы, чтобы новый ресторан для птиц радовал красотой еще долгое время. Новые кормушки можно принести в центральную усадьбу до конца октября.